Те ж саме, наступи типу, йдуть, типу щось є, але восьмірка мечів вони все одно обмежені в своїх походеньках. Вони обмежені все одно. І тріка вони обмежені або в Тут Тріка пентаклів, саме в цій колоді мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії, по Сумщині. Хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли. Та, на початку війни щось там було захоплене. Зараз, типу, воно ну, щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні. Для них ні, але все одно. Тобто, Чернігівщина падає, там карта диявола. Дніпропетровщина, взагалі, погана карта Ну, Знову ж таки, те, що карта погана падає, воно може завтра змінитися, розумієте? Не, не треба переживати щодо цього. Просто карти на сьогоднішній день показують ось ось такий хід подій. Ось так ось. Ну, час. Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У Трампа. Да я, я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типа, я сомневаюсь, что Украину позбавлю помощи. и сомневаюсь, что Америка прям выйдет с переговоров. Ну, честно, это, ну, это бред. Чи в Путина есть что-то на Трампа, чем он может тиснуть и впливати на его решение? Сразу да, потому что пиковая дама карта зла выпала. Ну, еще видишь, пиковая дама, восьмерка и десятка. То есть какая-то информация, десятка бубновая. Ну, какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна. Да. Не, не пустословие. Чему Восьмерка, видишь, восьмерка. Восьмерка это либо разговоры, либо мысли. Разговоры. якісь розговори, може, якісь записи чогось, може, що такое, так. Да? Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка у Туз Червовий. Нет. Нет, вообще нет. Я коли смотрю енергію для України, там четверка кубков, така апатія. Уже, знаешь, разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая, падает. Плохая карта падает. Непонятно, не, непонятка. четвер А, и двойка мечей. Двойка мечей там прорисовка на карте, уже говорила, показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны. То есть, ну ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. То есть, единственное... Так, да. да, единственное, что смотри, что я могу сказать, что я четко помню, что нам падало. Ну, мне, нам, мне. Э что перед тем, как дне прогресс какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то. И там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала, что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот умеров. Ну, короче, какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть какая-то поездка будет у кого-то, перед... а потом ситуация с Днепрогресс может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну не знаю. Ну, это не Зеля, ну, не Зеленский. Э, не люблю, когда сокращают фамилии, вот так вот, бред. Э, нет, я предположение сделала, что какие-то органы, структуры, понял? Связано вот там милиции, полиция, СБУ и все остальное, вот так вот. Ну, смотри, Валет, Валетки, кристо... наши хлопоты, понял. Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территорию вам, дать, да, которая оккупирована. Спасибо, все, извините, у нас, пожалуйста, там больше так не будет. Тут кожи не будет. Понятно, что карты такие показывают. Типа, что хлопотать перед ними, ну, же как-то неправильно. Да и все. А так нет? А так оно будет все равно? Наступление будет ли там российское? Тузбук новый, ну да. Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам еще, там падает типа девятка жезлов. Это типа какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю, с какой стороны. То есть, может быть, такое, что под шумок, и мы куда-то пойдем. Тоже там, Курска, что-то mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какой-то новый. Опять: валет червовый, новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот, Надо июнь ждать. Так. Понимаешь? Я потому уже себе падает, законспектувала Пытание да. Будет, может, а я поняла, что ты кататься. пишешь, да, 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 Я просто поняла, понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот уже, типа, вот падает девятка жезлов, типа, оборона. К чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, но ну, я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю, и даже новости не читаю, потому что меня сбивает все. Это и практика, я не смотрю никого. У меня смысла, типа, с этого нет, я могу сама это все делать, чтобы не сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление новое. Чье? И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так и так подумать, потому что, ну, mm -hmm. а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например, что-то вот такое интересное мы придумали. Ну посмотрим. Это она будет в июне уже покопаться детально уже. Шестерка Пиковая. Сейчас, что? Mm -hmm. Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что Сейчас все останется так, как и было. Оно шестерку пиковую откроет. Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров. Они много будут разговаривать. Думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабить санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога. То есть это какой-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью оно будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Долго. Нудно. Что погодиться позже. На перемир'я 30 дней. Ну, бачите, все одно что-то будет, какая-то Ну, семерка мочи. Сімірка Мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да? але Шохеди запускають, він буде все одно. Ну, я не знаю, як це коментувати. Сімірка мечів це карта лицемірства. Одна з найбільших карт лицемірства. Тобто, карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта Сонця, десятка пентаклів, вона говорить про оці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина, карта Сонця, до речі. 에... Перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини блін як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось вони будуть, Типу, влітку має прийматися якесь рішення. Прямо хорошо, я вже боюсь владять він. Європа США. 에... Чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконує угоду? Да? Я про більше зараз збільшення санкцій, того, що всі вважають, що все ж таки бачите, верховна життя Семірка Мечів. там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку про цю. Тобто зараз не до санкцій. наступ на черниге еще Блин, да, карта дьявола падает, девятка пентаклей, Если на какое-то свято. Будет наступ на черниге, еще на будь ласка, мне карта дьявола. Паш пентаклей, мелкие шажочки. Это, это не полномасштабное, не полноценное. Паш пентакли это про какой-то мизер всегда. То есть карта смерти падает, это кожная ступа и фортуна еще. Вот такие. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині. Бачите, двятка мечів падає, тобто нам карти показують, що буде стрьомно, Це перша, а друга карта світу, мені не подобається в цьому ключі, тому що карта світу вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць. Да? Те, що не договорюють нам, ось карта світу, масштабно.